Потому что там изумительно пылесосы, хотя там я вчера попробовала. И все равно грязь нашел, да? Там же пылесос сам по себе такой. Ну, включила чайник, а он родители включил, да? Нормально. Давай сюда. Схожий как на расправу. Что такое жидок на расправу, а? Правда, а что ж я буду с ним делать? Мама. Да. Слушай сюда. Ну снимай, ноги сдирай. Слушай сюда. Слушай. А давай мы Что устроим? Тамосамас. Какой ты масамас? Мусоришь, а он тут убирает. Ну налить что-нибудь типа. Не надо. Крупы насыпать. А вам намусоришь. Да. А он деньги бросил, ты еще и деньги бросала, их нельзя, наверное, бросать. Может, ему это не понравилось. Вот товарищ очень такой. Я Ленке послушать поставила. Там, по-моему, там еще Что? поставил сушить. А мы почему-то ушла. Он что, холодный или как? Убери ногу. Да, вот мои ноги выставлены, он не выставлен. Что ли? Давай туда. Не надо туда, там уже все по пылесосе. Сейчас, выходи. Молодец. Бабушка. Я иду за кофе. Бабушка. Бабушка. Замечательно пылесосит, да. Ну, так тоже очень красиво. Напротив красивый парк. Там тоже куча людей на машинах приезжает. Такие проспекты широкие. Я тебя покатаю. Ай, что ты с ума сошла? Ну, Там позвольте. написано, ни в коем случае его сверху не ударять, не нажимать. Не могу. Я сейчас его уже выключу, все, а тебе надо пописать. А если вот все, достаточно пылесос, выключить его и все, да? Ну, рыбази приедет. Копайте, ну мне вот уже не надо, чтобы он пылесосил. Ну, выключить, наверное, Ну да. вот я за что и говорю. Наверное, выключить, да. Ну все. Какие поганые стали Все, понесу. конфеты у фабрики.